Как быстро избавиться от храпа? Одна из частых причин храпа – это сухая слизистая. Когда ты засыпаешь, из-за сухой слизистой образуются корочки, и из-за этого ты храпишь. Поэтому нужно сделать так, чтобы она не была сухая. Как это сделать? Все просто. Берем наше средство, берем пипеточку и каждый вечер перед сном за час до сна капаем в свой нос. Вот и все. Делай регулярно, и ты увидишь, что храпа больше не будет. А использовали мы облепиховое масло. Пользуйся.